Псалом 15, песнь Давида. Храни меня, Боже, ибо я на Тебя уповаю. Я сказал Господу, Ты Господь мой, блага мои Тебе не нужны. К святым, которые на земле, и к дивным Твоим, к ним все желания мое. Пусть умножаются скорби у тех, которые текут к Богу чужому. Я не возолью кровавых возлияний их, и не помяну имен их устами моими. Господь есть часть наследия моего, и чаши моей Ты держишь жребий мой. Межи мои прошли по прекрасным местам. Наследие мое приятно для меня. Благословлю Господа, вразумевшего меня. Даже и ночью учит меня внутренность моя. Всегда видел я пред собой Господа, ибо Он одесную меня не поколеблюсь. Оттого возрадовалось сердце мое, и возвеселился язык мой. Даже и плоть моя успокоится в уповании, ибо ты не оставишь души моей в аде и не дашь святому твоему увидеть тление. Ты укажешь мне путь жизни, полнота радости пред лицом твоим, блаженство десницы твоей вовек. Аминь.